ширина печи 58 см, высота 71 см. Печь стоит на высоких и устойчивых ножках, за счет чего под печью образуется большая воздушная прослойка. Но мы все равно рекомендуем пол дополнительно изолировать от печи, так как температура все равно может быть достаточно большой за длительный период эксплуатации. Все металлические поверхности отопительного прибора покрыты немецкой термостойкой эмалью от производителя Senator. Примечательно, что бренд Fireway производит запекание эмали у себя на производстве, что благоприятно сказывается при транспортировке печи. Также не стоит забывать, что печь все равно лучше протопить на улице предварительно перед установкой. Мощность печи 10 кВт, что хватает на целых 200 кубических метров отопления. Печь у нас чугунная, поэтому она обогревает помещение при помощи инфракрасного излучения.